Ксюш, привет. Поделись, пожалуйста, своим таким вот честным мнением. Что ты думаешь о профессии дизайнера? То есть вот я искренне не понимаю, зачем какого-то брать классного дизайнера интерьера, чтобы начать потом с ним спорить. Нет, вот я тут хочу другой цвет стен, а здесь что-то давайте люстру поменять. То есть если ты берешь профессионала, у него есть свое видение, которое он должен реализовать. И ты не можешь со своим, понимаешь, у тебя вот у бабушки ковер висел, дай-ка я ему сейчас подскажу, как это должно быть.